Асбестовая веревка и специальная паста. Высокая устойчивость к высоким температурам и у пасты, и у этой веревки. Короче, отвалилась целиком труба. Я выпилил трубку, вставил туда ее и прикрутил саморезом. Ну и вот намазал пастой и обвязал веревкой. И лучше, если вы работаете с такими вот веревками, лучше одевать маску.